Скажи, э, Максим, как к теме семьи и любви относится Носорог? Это кто, твой папа? Это общий папа. Семейный настоятель большой улыбки. А, це, я знаю, это сваха, наверное. Брачные агентства. Друзья, ну, ну и мы познакомимся. Еще одна информация рекламная будет у нас брачном агентстве. Носорог, ну скажи, что-нибудь, как носорог семье семье к любви относится? Да. Ну как это можно применить в молодой семье? Что они с могут сделать? Ничего, просто смотреть, да, носороги тоже умеют любить. Хорошо, у нас есть еще одна работа. Что это? Лебедь, ну и символ чего лебедь? Белый лебедь, да? Белый. Просто сейчас холодно у нас в зале, он посинел, да? Или ты ему шейку придавила? А вообще это белый лебедь, друзья. Уникальная вещь. Вот это на, когда на фантазию работа. Белый лебедь называется. Именно так. Как тебя зовут? Кариночка. Белый лебедь. Символ чистой любви. Что? А, все. Или ну, ты что-то хочешь сказать? Ничего. Так, еще кто-то хочет? Я думаю, что тут нечего выбирать. Каждая работа, она была по-своему уникальна. Неплохо представили. Я знаю, что вам в качестве призов пусть останутся эти фигурки. Не молодоженам, а давайте, а себе оставляйте. Давайте поаплодируем нашим деткам. Прекрасная песня про папу. всем. Скажите, есть ли в сердце тот, кому посвящена эта песня? Есть сердце. Я думаю, что эта девушка, если она присутствовала сегодня здесь, она просто растаяла. Друзья, на сейчас я хочу пригласить для еще одного музыкального подарка э, еще наших гостей. Да, я смотрю, двойняшки. Войняшки. Берите, брата. Ну что вы стесняетесь? Посмотрите, какие солидные люди у нас стоят здесь. Вы заставляете ждать четыре солидные пары. Вы что? А. Смелость им помогла оказаться здесь. Что вы? Что вы Юлию вперед? А жены сегодня и девушки наслаждаются, на самом деле. Так, папа с мамой. Давайте к нам сюда. У нас Свадьба здесь, все понятно, конечно. Так, вы сюда, вот, давайте там сюда. О, улыбайтесь. Надо же немножко расслабиться. А то все. Праздник, праздник, гости, гости. Скажите, сколько вы вместе? 23 года. 23 года, друзья. 12 Муж говорит, что для него 23. Незаметно пролетело незаметно пролетели. И они как 12 лет. Вы счастливы, наверное, все вместе, да? Скажите, муж вам пел когда-то серена? Да. Да, а какая была песня, вот если секрет? Секреты не Ромашки спрятали. Да? Раз я ухаживал за девушкой три года. Три года пели эта песня так поется, да? Да, да. там Ага. А вы ему подпевали? Да. Или аккомпанировали на гитаре? Нет, я просто слушал. А, вы слушали. Так, хорошо. Скажите. Так, с вами немножко познакомились с и Сара. С вами тоже. Вы уже вспомнили песни, которые вы пели, да? Спойте нам эти четыре строчки. Милая, родная. Так, скажите, вам муж посвящал когда-нибудь песню? Скажите, когда в последний раз цветы вам муж приносил? Никогда. Что же так? Нужно цветы женщинам дарить иногда. Особенно любимым. Она простит. Она простит букет цветов, и можно год зарплату не приносить. Я вам серьезно а говорю. Так, ну самое скромные. Давайте познакомимся. Как вас зовут? Лилия. Лилия, вас? Саша. Саша, скажите, сколько вы уже вот, любите? Два... Два... Два, года. Два года. Ну и когда же, наконец-то. И... Два, Два месяца. Уже есть официальная дата, да? Почти. Видите, через два месяца уже она наконец-то сбудется мечта. Скажите, пел пар <плес> То есть. Что, что значит несерьезно? Напивал. Ну что ж, друзья, на, на сегодняшний день мечты сбываются. Вы знаете, мы слышали о том, что путь к сердцу мужчины лежит через желудок. Женщин через уши. Вот сейчас мы будем прокладывать путь к сердцу вашей любимой женщины. Мы будем посвящать им сиренады, да, будем петь милую. Но эту песню мы должны будем написать каждый из вас сам, на ходу. Значит, э, да. Отлично. Вот мы репетируем, а потом вы дома можете применять на практике. Петь будете, глядя в глаза своей любимой. Хорошо? Даже за руку сможете ее взять. Включите нам фонограмму. Но тут без помощи зала нам не обойтись. Значит, все вместе мы поем такие слова вместе. Вот. Милая, милая. Дальше вы придумаете текст. Потом мы милая, Дальше опять вы поете. Потом мы. Милая, милая. Дальше там самое там. Любимая. Милая, милая. И я люблю тебя. Вот это мы финалим так. Сейчас репетируем залом. Два слова поем. Милая, милая. Да? Давайте попробуем все вместе. Готовы? И. Милая, милая. или надо так все вместе. Отлично. Ну я думаю, что у нас все получится. Давайте начнем. Настя искусственно, то есть у нас получается. Вот сейчас вы природно сделаете. чем вас оставляю? Искусственно делать. Все природно получится. Итак, друзья, впервые. Впервые здесь исполняется каждым из мужей. Вы же понимаете, что вам нужно придумать, да? Давайте с экспертов начнем. Директор брачного агентства. Мастер-класс. Пение сиренад. Если ваш муж не умеет, можете заказывать этого мужчину. Он рядом с вашим мужем будет стоять и вместо него петь серенадом. Вот он, да? С шаром. С шаром. Это, это весь секрет в шаре. Да, это вместо диафрагмы. Сейчас и он еще пойдет, подождите. Вы не волнуйтесь. Итак, вы готовы? Ну, разворачивайтесь друг другу лицо. Как в первый раз признание любви. Если вам песни еще не писали, то сегодня этот день настал. Вам повезло. Вы сейчас посмотрите, как это должно быть. Итак, друзья, не забывайте, что с помощью зала мы будем петь. Три-четыре, поехали! Директор брачной агентства Счастливый путь. Жена растаяла, я смотрю. Билетов нет, да? Билетов не надо. У вас начался медовый месяц прямо сегодня. Отлично, давайте поаплодируем. Я вам скажу, довольно творчески Вы подошли к этому. Заданию неплохо. Так, ну, давайте с вами. Нет, подождите. Вдруг вам придется подарки получать. Так, сейчас милая восточном исполнение. Богом избранный народ, вы же понимаете? Глаза в глаза. Женя, ну, когда глазами заглядываются, Женя? Поехали, давайте. Поехали все вместе. И... Мир. Я люблю. Милая, неналяная, ненавязная моя милая, неналяная, милая, милая, моя Милая, милая Тут неналяная, вот чего-то неналяная, последний, друзья неналяная, поаплодируем Очень даже с сегодняшнего дня можете начинать петь каждый день. Я думаю, через год это будет просто супер. Так, молодежь. Вам подготовка. подготовка. Вы как начнете петь песню, у вас с датой все уже определится очень быстро. Друзья, впервые, серьезно, не в шутку, он будет посвящать ей песню. Поддержите молодежь аплодисментами. Пение, милая. Приготовьтесь и... Милая, милая. Самая красивая... Почаще пойте такие слова, я думаю, это будет хорошо. Так, ну и сейчас он... искупление за всю жизнь, что вы не дарили цветы. Вот одной песней вы можете решить эту проблему раз и навсегда. А завтрашнего дня цветы, вы понимаете, да? Кто сказал, что не умеет спевать? Вы просто это чудо. Поехали, и. Милая, милая, ты прости меня. Моя родная, Милая, милая, твоя. говорил, что не умеет петь? Влюбленные сердца они сами по себе поют. Ну что ж, теперь бизнес-класс пошел на нас. Я к вебку шагаю. Я да? так. Правильно. Знаете, что некоторые даже заиканием пением лечат. Поэтому, если вы до сих пор не умели петь, сегодня вы узнаете о том, что вы умеете петь. Ну, давайте супруги в глаза смотрите. Давайте поддержим.